В течение трех лет у нас в областного совета появилась наработан большой багаж опыта много взаимосвязи, много связи, и хочется этими наработками уже начинать делиться. В чем уникальность той программы, о которой я говорил, это возможность обучиться и получить практические навыки по взаимодействию с международными финансовыми и экспертными институциями. Речь идет о разработке программ проекта по привлечению в том числе и финансовой помощи, экспертной помощи для развития региона. Вот. Это, это могут быть программы, проекты, связанные с развитием университетов, с развитием не знаю, места, где люди проживают, там, дом, улица, район, неважно. Вот. Есть очень много различных прикладных моментов этого, этого проекта. С 15 сентября будет объявлен онлайн-сбор анкет. В течение месяца будут проходить отборы тестирования, и с конца октября будет начато, будет начато обучение. Будут сформированы две группы по 14 человек, вот, и в, обучение будет проходить до конца февраля следующего года. Данная программа, данное обучение не является каноническим обучением там, с какими-то закрепленными АКДМ-часами. Да, это, это, это возможность поделиться, это наша возможность, э, наше желание поделиться теми знаниями, которые мы имеем. Мы не хотим никого учить там ему разуму жизни, да, хотим просто э, рассказать и показать то, что сами умеем и то, что уже сейчас приносит пользу. Мы даем возможность, мы даем от